Так, ну, как видите, все получилось. Световые условия изменились. Костер-то стал совсем по-другому, скажем так, видится. Вообще он почему-то красным не берется. Хотя это было бы, наверное, более правильным. Ну да ладно. В общем, я как-то уже сформулирую, к чему я изначально-то хотел все это вести. Опять же, у меня уже была летом такая тема. Это тема о том, что же будет дальше. То есть, ну, сейчас, по крайней мере, уже немножко стали понятны какие-то контуры. То есть это БРИКС, развитие БРИКС, которое получило там популярность и развитие. Ну и, соответственно, здесь неплохой ракурс поймался. Ну и, соответственно, огонь просто это гипнотизирует, и такой уже зависаешь на полусловие. Там Африка тоже так как-то себя появилась, что там начались такие глобальные движения по выдавливанию Запада, освобождению от западных пут, вот этих, скажем так, ресурсная зависимость и так далее. Ну, то есть ресурсы поставляет Африка, получаются значительно меньше, скажем так, за свои ресурсы, чем по-хорошему могли бы. Ну, это обычная, в принципе, практика западных государств. То есть это та же самая колонизация, только сейчас для колонизации используются финансовые инструменты глобальные. И, соответственно, просто приходят капиталисты, у которых есть капиталы, с развитой финансовой системой уже туда, со своей глобальной в Африку, и, соответственно, там получают, ну, если так упрощенно говорю, и там получают ресурсы. Тот же вот уран, например. Там алмазы много в Африке тоже добываются. Алроса наша, например. В общем, да, все идет к тому, что мы будем дальше делать, как мы будем замириваться, скажем так, с Западом, потому что все равно надо будет. Мы же, во-первых, с ними не воюем, хотя там, конечно, очень странные отношения. Кстати, хотел сказать давно уже, ну как давно я об этом думал, давно, что, как бы, например, такие случаи, вот я помню, во время ковида Россия посылала химвойска в Италию, чтобы им помочь. Скажем так, там что-то они обеззараживали какие-то большие территории, там, не знаю, помещения. То есть там, потому что Италия просто захлебывалась от этого ковида. И что, а чем они нам отплатили теперь? Ну, они отплатили тем, что начали поставлять оружие на Украину. Как бы, спасибо, ребят. Вот как бы помогай, не помогай, все равно, как говорится, насильно мил не будешь, все равно тебя начинают опрокидывать как-то. Там понятно, что это не совсем итальянцы, а это все делается через вот этих глобальных акторов, так называемых, ну, то есть вот этих Deep State, которые там командуют, то есть потому что взять ту же самую итальянскую вот эту женщину, как ее имя, то есть она тоже, ну, как бы вроде выступала там за то, что она будет против войны на Украине, что-то такое было, а потом оголтела, стала поддерживать эту войну на Украине. Ну, Мелония ее фамилия. Ну, пипец, конечно. То есть там вот смотришь, что происходит. Причем это регулярно случается. То есть сначала люди одно говорят, выбираются, а потом начинают совсем другое говорить. И Зеленский тоже, кстати, он обещал, и вот все это видели, он всем обещал, что война закончится, что он войну закончит, а он в самом деле все ее начал и до сих пор хочет продолжать и так далее. Уже украинцев там не хватает у них, скажем так, нормально, ну, как сказать, подходящих. Поэтому уже для этой войны уже как бы от безысходности он там уже начал что-то признавать несчастливый статус своего будущего, своего или там будущего Украины. Понятно, что Украину там как-то раздербанят, поставят ее как-то куда-то
И все-таки она будет внеблоковый статус иметь, скажем так. Нацистов там не должно быть никаких. Вот как-то, скажем так, связанных с государством, с этими, с чиновниками, коррупционерами. Ну, да, еще раз я вернусь к своей основной идее. Основная идея в том, что мы это уже проходили. То есть у нас уже было после Второй мировой войны, вот с Германией, она там винилась и так далее. А как виниться будет теперь Запад? То есть это же не Германия только, а как бы вроде войны-то такой не было, как бы такой реальной с самим Западом. Хотя прокси-война так называемая, но все равно, то есть это же, по сути, это войну с Россией Запад вел. Это Путин все правильно сказал, что мы заканчиваем эту войну. То есть надо приводить. Я давно уже еще в самом начале, еще с 2014 года думал, что вообще делать-то. То есть как бы вот они обстреливают территорию-то непризнанных республик. И что с этим делать-то? Потому что это же нехорошо, ну, неправильно, просто убивают людей там. Может быть, не так много, но убивали же. Ну, единственный выход был это проведение действительно какой-то спецоперации с принуждением к тому этого государства, чтобы прекратилось это все. И обстрелы, то есть чтобы была гарантия, что этих обстрелов не будет, чтобы такая гарантия была, соответственно, была необходима там, не знаю, сменить режим как минимум. Поэтому в этом смысле все правильно. И вопрос, что будет дальше, как они будут виниться, потому что, ну, вот Россия же предъявит вот это все. Ну, по-хорошему, по крайней мере, вот хочется верить в то, что все это будет предъявлено в итоге Западу. Смотрите, вы сделали то, и то, как они будут виниться, как они перед нами будут искупать, скажем так, вот эту вот вину. Более того, вряд ли это возможно с нынешним политическим руководством и Америки, и Европы. То есть, как бы, как вот. Мне очень интересно, что будет. Я надеюсь, что все-таки российское руководство, оно не будет настолько, как сказать-то, настолько добрым. Потому что, ну, нельзя это все забывать-то, что произошло, и как бы опять начинать дружбу. Да смотрите, какие мы хорошие, мы такие дружелюбные и мирные. Ну, ребят, ну все уже. По-моему, вот, не воевать, ну как-то надо понять вообще, что с этим дальше будем делать и так далее. То есть как бы вопрос в том, что вот зафиксировал, кстати, нормально сейчас будет. Вопрос в том, что Россия как будет о чем договариваться. Потому что, ну, вот, знаете, вот прям очень не хочется, чтобы вот снова заявлял сегодня Песков, что ли, что вообще Путин не против переговоров с Западом. Ну, как бы переговоры. Ну, может быть, другое дело, что позиция такая, что к переговорам-то готовы, но на наших условиях. Вот это другое дело, что как бы, правда, непонятно, о чем договариваться с Западом. Про Украину-то понятно, условия давно известны. Денацификация, внеблоковый статус, что там еще-то было. По-моему, еще что-то было. Ну, с Украиной понятно, а еще о чем переговариваться с Западом, который, вообще говоря, антироссийскую, какие-то странные меры там реально начал видеть, что нельзя там что-то въезжать на своих автомобилях, сейчас вот ввели там в Европе. Ну, это вообще мрак какой-то уже пошел. То есть они уже не знают, что делать, как еще русским показать, что они, как сказать-то, униженные, оскорбленные, или как там, унтерменши, то есть люди низшей категории, низшей расы. Как там, Борель, по-моему, говорил, что там этот сад, Европа это сад, а там остальные там вокруг это, вот, которые в этот сад хотят, как бы, цветущий. Ребят, ну,
А может быть в Европе сейчас скоро, через пару там тройку лет начнется что-то совсем другой цветущий сад. И он будет уже, может быть, в России все-таки, в каких-то местах России, как бы, какой цветущий сад. И как бы это будет вообще глупо выглядеть. Запрет там въезда со смартфонами, с автомобилем, там что-то с чемоданами какие-то. Какой-то реально мрак. То есть вот эта пронацистская элита Европы вообще впадает в какую-то маразм реально политический такой, международный. Потому что Америка еще до такого не дошла, скажем так. То есть там, наверное, все-таки какая-то еще есть дипломатия, то есть есть все-таки какие-то еще, как сказать-то, может быть, какое-то самоуважение там в их дипломатии. В общем, поэтому итог, conclusion в том заключении, что как бы уже проходили, так сказать, и в будущее, так сказать, переговора надо обязательно учитывать все в них и занимать свою принципиальную жесткую позицию. Основным вопросом не быть. То есть я надеюсь, Россия больше не будет быть вот в этой слабой позиции, в которой она была после 90-х годов, 2000-е годы. То есть как бы позиция была явно слабая. Там многие вещи просто спокойно продавливались западными вот этими политтехнологами и рулильщиками. Так, всем спасибо. Такой классный костер пошел. Я все-таки его добился. Он не такой большой, но он такой уже пошел стабильный. Я поэтому здесь и присел. Не дошел до своего места, в самом-то деле. Увидел немножко разобранный костер. Я тоже обычно их разбираю, просто и не тушу. Тем более не засыпаю песком, потому что зачем портить песок? Так можно еще дожечь, там ветер развеет. Песок будет снова чистый. Прям уже и уходить-то не хочется, и как бы уже в самом деле спокойно можно было бы что-то рассуждать, и хотя я уже, по-моему, выговорился, много чего сказал, прям какое-то даже опустошение чувствую небольшое, то есть заключение подвел, заключение состоит в вопросе, что будет дальше, потому что, опять же, то есть в России много собрано материала, все это о преступлениях украинских нацистов, о поставках всех этих оружий и так далее. И поэтому все, посмотрим, как сказать. Пока все идет до сих пор хорошо. Хорошо имеется в виду, что Россия также все живет, развивается, и смотрим в будущее, скажем так, я оптимистично смотрю в будущее, потому что все нормально идет, несмотря ни на что. А как сказал Путин, они сдохнут.